Вопрос про сложную посадку, про малейший ветер. Дирижабль сносит. Дирижабли будут взлетать и садиться спокойно при ветре 15 метров в секунду. Это сильный ветер. Нельзя сказать очень, бывают и сильнее, это уже ураганы. Но даже при 15 метрах самолет сажать не так легко. Дирижабль будет спокойно с этой задачей справляться. И при малейшем ветре сажать его будет сложно. Опять же, в самом вопросе лежит неправда. Нифига подобного. Спасибо.